Так, мне тоже с ним такой щелкнет. Буду потом показывать, что так можно просто снимать. Аллах как бабшек Куда мы едем и что это такое? Мы сейчас едем на наш передовой пост за 5 километров до передового поста сепаратистов. Там работает база наших разведывательных самолетов. сейчас сам наиболее близко к лагерю сепаратистов это вон за теми деревьями. Что это? это? Просто... Расскажите, что мы просто понимали. Это работает БПЛА. Отлично. Управляемый нашим пилотом, Летательный аппарат с видеотехникой, благодаря которой мы разыскиваем наземные цели, определяем их координаты, численность, технику и все. Ну, в общем, все тактико технические данные, которые можем определить. А, а их не могут подбить бесплатно? Могут. Они настолько их видно тут вот невооруженным видите. А, сейчас они прилетят, да. Мы надеемся, что в данный момент их не видно. Ага. А где вот поблизости, если показать на территории, где находится их позиция? Ну, насколько это близко? Золотой горой прямо по прямой, если по прямой сквозь все это бурится 12 километров. Послушайте, а Боже, не слушай, не слушай. мы тут не слишком видная цель, нет? Мы отличная цель. Вы получаете данные конкретные, то есть координаты конкретной да. точки и передаете их артиллерии, правильно я понимаю? Да, но ну, это сегодня утром мы смогли определить точки, передать их артиллерии. И а вот такой чисто такой, гражданский вопрос, да? Да. я например, никогда не убивал людей, я, ну, я ну, понимаю, что вот это дело военных, да? вы же когда даете координаты, понимаете, что последствиями это будет точечный удар и гибель конкретных людей. Но и, это не... к сожалению, иногда даже может быть и ошибка. Но честно скажу, сколько я не общался ну, с я... да, а, и сколько я не снимал. Я очень часто слышу одну и ту же фразу в радиусе там 500 метров, мирные жители, не, не, не работаем, угу. то есть может быть Все. мы и наоборот спасаем. Так, я из... понял. Идемте. Мы что мы что сейчас происходит? Скажите. К вам прямо. Прогулка пока не а Где он? Время. Его можно увидеть? Сейчас увидим. Давай, это, это птица. Вон, вон, вон он да. Да. Это он? Ты вот? слышишь да. звук? Прислушайся. Барабан Сегодняшняя ночь, у нас 12 часов ночи Началось то, что мы выехали из Киева Вместе с одним из батальонов И выдали в сторону Харькова и Изюма Днем мы уже были в Харькове и Мы вам покажем, как мы встречались там С гаишниками, героическим отрядом Который сопровождает грузы, сопровождает скорой помощи В том числе После этого мы случайно встретили здесь Дмитра Яроша Дмитра Яроша, которого с Семеном Семенченком И э, Семен Который тоже там Він нам показав тут табір, де е, працює група укрестрімівців, які зараз займаються тим, що знімають з безпілотників територію ворога і показують, що там знаходиться. Зараз ми біжимо ось на, я так розумів, ось до того поля, ви бачите, це чисте поле, на яке зараз будуть саджати якраз безпілотники. Де? Саме опасне віч. <звіт> посадка для него или для для пи... для, для права для аппарата конечно он хрупкий насколько я понимаю довольно -таки. ну да Ой -ой -ой. видите как... да И... вот оно пошло Этот беспилотник, который. На какую высоту он летает? 4. метра. Да. Вот, как, бачит, вид беспилотник, вот так он приблизно. Бачить все, що є на землі. Так ви зараз бачите. Що через ту картинку мене і сам літак. Суха, але він достатньо старий такий. Старий? Да ні? Чи тут промов? Модель 13-го. Да? Много бойових здань.

Вот он. Ай! Ага! Ну, без лиц, пожалуйста, без лиц. лиц. лиц нет.